Снежная королева сидит в ледяном дворце, снова кого-то у ног посадив на цепь. Только с тех пор, как прозревший Кай свалил из ее хором, все начало подтаивать, хотя должно бы наоборот. Но медленно и упрямо тает столетняя мерзлота, и снежная королева в бешенстве лупит слуг. Льдинки из вечной складываются в нита. Падает зрение кошки, садится совиный слух. Снежная королева водит к себе сомнительных мужиков и сажает у трона как псов, чтобы гладить их и кормить. Ночь заливает Северный полюс, как черное молоко. Снежная королева пьет от бессонницы Денормил. Пол превратился в слякоть, слуги таскают ведра, снова растаявший снег заморозить сились. А королева уснула, и ей снились воды. Темные воды снова над головой сходились. Утро затрет вчера, новый день будет тоже смазан. Кай выбирает Герду. Это закон из сказок. Капает с потолка, и вода порождает ржавость. Снежные королевы не вызывают жалости.